это страшно. Девочки в форме, с автоматами наперевес. Исполняйте! И голос дрогнет громким эхом под синью небес. Что же вы, девоньки, творите? Вам не в дружбу играть с огнем. Берегите себя, берегите. Мы прорвемся, переживем. Остаются словами. На войне не бывает чудес. Обескровленными губами вздох последний глотает боец. Неужели отвоевали? Эх, родные, за что же вас? Из тепла фронтовые дали погибать каждый день, каждый час. Гаснут звездочки на ладони. Как так вышло? И кто судья? И пускай сердце рвется от боли, останавливаться нельзя. За людей, за поля и березы, за дыхание ночной тишины истекают соленые слезы по колючим щекам старшины. А зори здесь тихие-тихие, воздух холодный, сырой, камни рябые, безликие, обманчивый мир и покой.